Идет уничтожение. Да, просто нас. Тех людей можно понять, сложно сдерживать эмоции, молчать, когда происходит то, что происходит. мы уже начали общее наступление. Это, конечно, не так. Оно не начато. Человеку вот так вот просто за что-то, за то, что он чей-то сынок награждает разными видами медалей В части этих автомобилей нету руля и фар. Привет, друзья! Меня зовут Алана Курбанова, и я надзвичайно рада вас вітаю в эфире YouTube-канала Курбанова Лайф. А это свіжий випуск російської антипропаганди, подейкують, що від нашої програми помирають вороги, а друзі навпаки живуть довше і почувають себе краще. Адже тут ми намагаємося нарвати, наскільки це можливо, ще й гарний настрій. Тож не забувайте нас підтримувати. Лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на youtube канал «Курбанова Лайф і не забувайте правильно інвестувати свої гроші. Єдині гарантії безпеки, які має наша країна, які маємо ми, це збройні сили України. Тож підтримуйте обов'язково наш збір. Для третього батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького ми збираємо 210 тисяч на плати ініціації, і будь-яка ваша допомога надзвичайно важлива. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого ефіру. Ну і звісно, пристівниця, тому що ми розпочинаємо. А пам'ятайте ці відео, які ми вам показували, там де і на фронті, вироблюди і не тільки. Ми так сміялися. Ха-ха-ха. Які не чинні росіяни, але ми знайшли куди крутішу історію в російській армії. Створюються окремі угрупування. Я вже не знаю, роти чи бригади, але іскалік. В буквальному сенсі, от в буквальному сенсі і скалік. СВОшників от таких недобитків збирають в бій. Збирають хто із палками, милицями і виганяють бити ворога. А що ефективно, тут тримаєш рушницю, а тут в тебе милиця. Чи ніж, чи пістолет, чи що там тобі дадуть, а тут в тебе якась палиця без рук, без ніг тих, хто вже погано бачить, все одно відправляють. Ну і скажіть мені. Що це не навмисне обнулення. Ми дико плюсуємо, тому що нам подобається, коли з того боку нам теж допомагають добивати росіян. Але все одно якось в голові не вкладається, на що ви вбиваєте рускогаварящих. В общем, забирають нас. От ми знаходимося в этом поміщенні. вот, То с тросточками правда темновато сторонку как-то разойдитесь просил ребят на улице вот ребята у нас стоят с костылями с тросточками в том числе и я лица конечно плохо видно что идем бить врага да с категория d отправляет всех да. без ног без рук на костылях слепых инвалидов вот. Дедут уничтожение. Да, просто нас геноцид геноцид устроили. Вот. Вот получаем амунирование перед дорогой. Вот. Отправляют нас. Все. На паузу І офіційне оголошення, ну чи майже офіційне, оголошення «Київ за три дні 2.0» стартує вже незабаром. Кожного року, кожного, 22-го, 23-го, 24-го, ну і 25-й не став винятком, росіяни йдуть у свій великий наступ. Чим це завершується? Пф, ви знаєте, Тим, що в нас без п'яти хвилин на табло збройних сил України майже мільйон знищених російських покидьків вбитими і пораненими. Але вони все одно збирають докупи десячі своїх покидьків для того, щоб нібито на початку травня знову піти. Колись один із моїх експертів сказав, що треба якомога більше говорити про російський наступ. Робити це необхідно для того, щоб потім ще гучніше глумитися. Коли вони зазнають поразки, а в цьому ніяких сумнівів немає. Хоча росіяни стверджують, що ми готуємося до відбиття цього наступу, але шансів нас немає. Ну та якщо мені не зраджує пам'ять, якщо слухати росіян і російську пропаганду, то український фронт посипався ще в 22-му році. Бальшої російське наступлення, по всій віроятності призайдет. Кстати, не так давно прошла информация об увеличении численности армии, причем на довольно приличное количество людей. Подчеркиваю, не на возмещение потерь, а на увеличение численности армии. Ну и что, эти резервы постоянно растут. А, так вот, судя по всему, эти резервы можно будет использовать, и их начнут использовать. Украина говорит о том, что мы уже начали общее наступление. Это, конечно, не так. Оно не начато. И оно не будет начато до конца апреля, начала мая, до изменения погоды, до длинных дней. А Украина готовится его отражать, но я думаю, что у нее гораздо меньше шансов, чем в 43-м у Манштейна на Днепре. Тем более, что при всем уважении Сырский не Манштейн. И, кажется, в России назревает громадянская война. Принайменно, что то россияне будут мучить Кадирівців чи кадирівці будуть різати росіян? Байдуже, ми вболіваємо за обидві країни, але якийсь пацан, судячи з усього, він в минулому житті був котом і досі вірить, що в нього дев'ять життів. Обурюється, що сину Кадирова просто так вручають нагороди, а йому ж 17 років. Воу-воу-воу, зачекайте. Та він особисто першим, єдиний брав Маріуполь, його звільняв від всього цивільного життя. Він особисто захоплював Азовсталь і не тільки. Ви що не пам'ятаєте всі ці прикольні тіктоки? Але тим не менше, люди обурюються, адже інші вчаться роками. А тут 17-річного ставлять і на посади, і нагороджують. А й справді зараз. Груди сина Кадирова виглядає так, наче він пройшов і Першу світову, і другу. Ну, і що вже говорити про сучасні часи. І Крим брал, і Донбас в 14-м. Це ж скільки йому було? П'ять рочків? Нічого страшного. Головне, щоб всі знали, є ВІП-персони, а є всі інші. Ті, кому за статусом, має дістатися висока посада, і ті, хто може претендувати, хіба що на чорний пакет. всім. – всім привіт. Отвечаем на вопрос нашего подписчика, и тема сегодняшнего нашего разговора будет о том, как сыну Рамзану Кадырову, Адаму, вручают множество наград. Вот мы сегодня об этом поговорим. Ну, да, да, там непонятно, за что ему вручают вообще, имеет ли место или быть там его действия для получения таких наград, потому что, ну, ну, в принципе, понятно, почему там папа. Вот, и при этом всем ему еще вручают высокую награду такую, героя. Чеченской Республики и еще плюс его ставят куратором МВД Чеченской Республики. Ну, это понятно, почему так делается, в принципе. Ну, хотя 17 лет пацану, люди к этому статусу и к этому посту идут, очень, ну, учатся годами, работают много-много лет, а тут просто 17-летнего 17, -летнего, 17 -летнего пацана ставят на такую должность. Ну, в принципе, понятно, почему так делают, потому что когда-то... Ну, во-первых, это продвижение своих к власти, к верху, вот, продвижение своего сына, так же, как и когда-то Рамзана Кадырова свой отец поставил на эту должность, тоже все это повторяется, вот, ну, вот, в принципе, и почему это все происходит. Ну, а награды там непонятно вообще за что, и действительно, еще раз повторюсь, имели ли они место быть вообще, и его действия для получения таких наград, вот. Да, и наше мнение такое, что лучше награждать тех ребят, которые действительно воюют, участвуют активно в боевых действиях. Это вот Возьмем, например, Бахмутскую мясорубку, взять Авдеевки, где ребята реально проливают кровь, идут к победе, да, там. Ну и вот. те, которые до, до, по сегодняшний же день находятся на ЛБС, на линии боевых столкновений. Вот. И сидят в окопах. Ну и вообще действительно проливают кровь, воюют за нашу страну. Да, почему о таких людях молчат? Вот, да, непонятно. И, их не награждают, а человек. человека вот так вот просто за что-то, за то, что штунчий та синок награждають разними відомі мідалі та орденов. Ну вот и все, в принципе, о хотели сегодня с вами поговорить. Всем всего доброго. Дуже часто в наших програмах ми вам показуємо різноманітні звернення до ВВ Путіна. Всі, Маріупольці без житла, мешканці Донбасу без води, росіяни без своїх близьких звертаються до Путіна, так наче йому є до них справа. Але є в нас абсолютно правильне, стьобне звернення від колишнього кавенчика і сценариста, росіянина і агента, утікача, як його там називають за переєбріком. Сімена Сліпакова він звертається до Путіна із певною спробою спинити все. Я впевнена, що звісно ніхто не буде слухати Семена Сліпакова, але найголовніше це, щоб самі росіяни почули, що є інший вибір, інший вихід. Инша позиция, до которой можно было б и треба дослухатись. Уважаемый Владимир Владимирович, здравствуйте. Я Семен Слепаков, российский поэт и сценарист. Извините меня за наглость, но я счел необходимым записать это обращение. Я знаю, что вы не пользуетесь интернетом, но, возможно, кто-то из вашего окружения все-таки покажет вам этот ролик и вы его увидите. Владимир Владимирович, в эти дни звучит множество слов и мнений по поводу вашего решения. Как правило, они очень категоричные и часто прямо противоположные. Тех людей можно понять, сложно сдерживать эмоции, молчать, когда происходит то, что происходит. Но тем не менее, мне кажется, что важнее всего сейчас не просто выговориться, а найти нужные слова для того, чтобы быть услышанным. И я подумал, что бы я сказал лично вам, если бы вы уделили мне несколько минут вашего времени. Как ни странно, я начал бы с того, какую важную роль в нашей жизни играют культура и творчество. Сейчас я объясню, что я имею в виду. Владимир Владимирович, мы с вами родились и выросли в одной большой стране под названием Советский Союз. Я там жил чуть меньше, вы чуть дольше. Это сейчас не имеет значения. Конечно, в этой стране было много проблем и недомолвок, но было и то, что нас всех объединяло. Очень мощную роль в этом объединении играло именно творчество. Мы пели одни и те же песни, смотрели и знали наизусть одни и те же фильмы, смеялись над одними и теми же шутками. Владимир Владимирович, я знаю, что у вас хороший вкус и чувство юмора. И я уверен, что нам с вами дороги одни и те же советские писатели, артисты, музыканты и юмористы. К сожалению, большинства из них сейчас с нами уже нет. Но именно их творчество сделало нас теми, кто мы есть. Тонкими, полноценными людьми, способными сопереживать, смеяться и любить. Дорогой Владимир Владимирович, как вы думаете, что испытали бы все эти любимые нами деятели культуры, если бы увидели то, к чему мы все сейчас пришли. Что бы почувствовал Михаил Михайлович Жванецкий, который родился и вырос в Одессе, и с которым вы лично дружили, и произведение которого вы наверняка очень любите. Он проводил каждое лето в Одессе вплоть до самой смерти. Как бы на это посмотрел Владимир Семенович Высоцкий? Песня, которую вы наверняка знаете наизусть, а фильм Место встречи изменить нельзя с легкостью можете цитировать. Его военные песни являются частью нашей патриотической культуры. Если бы Владимир Семенович писал песню о военной операции в Украине, то мне кажется, что вряд ли его посыл был бы таким же, каким он был в тех его военных песнях. Страшне для них, прекрасне для нас. Легендарний російський автопром автоваз зупиняється. Процес вже запущений, і людей відправляють у відпустку. Керівництво намагається прикрити свою неефективну діяльність і каже, що це не скорочення. Ні, ні, що це просто. Це такий вікенд, вікейшн, ну тобто корпоративна відпустка. Нічого дивного, ви ж пам'ятаєте, це вічне російське славабудія, отрицательний рост, отрицательне наступління чи хлопок замість вибуху. Ну і тут не закриття, а просто відпустка. Кажуть, що так кожен рік, але робочі щось якось вперше переживають такі процеси. Але, судячи з усього, автоваз це як такий один із головних симптомів, що переживає російська економіка, що переживають російське виробництво, вони стають неефективними, неприбутковими і їх розпускають. Тож будемо сподіватися, що автоваз стане першою ниточку російського светрика, за який потягнуть і все розпуститься. Автоваз останавливается. Крупнейший завод в Тольятти уже запустил соответствующий процесс. Людям сокращают зарплаты, кого-то переводят на две трети ставки и заявляют о вынужденном простой. Причем самое мерзкая во всей этой ситуации это позиция руководства, которое пытается прикрыть свою деятельность, свою неэффективность и говорит о том, что, ребят, вообще-то это корпоративный отпуск. То есть это из серии это не падение, это отрицательный рост, это не взрыв, это хлопок. Причем они договорились до того, того, что оказывается это традиционное ежегодное явление. Только почему-то никто об этом никогда не слышал, включая работников данного предприятия. И площадки у завода забиты, автомобили складировать больше некуда. Я общался с нашими депутатами из Самарской области, они говорят, что у части этих автомобилей нету руля и фар. Не знаю, что, по какой причине, но скопилось их там более 100 тысяч, что является настоящей проблемой. И, к сожалению, сожалению, и это не вершина айсберга, это просто первая ласточка, потому что аналогичная ситуация складывается на заводе Хавал в Тульской области, там уже ранее была остановка производства, тогда говорили, не надо никакой паники, но сейчас людей переводят на две трети ставки, сокращая им зарплаты. Хавал в России лидер на автомобильном рынке среди новых иномарок, они за 2024 год продали их больше 80 тысяч штук в нашей стране, увеличив продажи в два раза. К слову, Китай вкачал целую кучу денег в это предприятие, оно действительно современное и сейчас пребывает в таком непростом положении. Я думаю, как и остальные участники этого рынка. Мы ранее слышали от собственников дилерских центров, от экспертного сообщества, отраслевых экспертов, что рынок на краю обвал, что продаж никаких нету. В марте 2025 года продажи рухнули на 44 с лишним процента но они почему-то обвиняли во всем ждунов, то есть граждан, которые непонятно чего ждут, пока западные бренды в Россию вернутся, хотя всем очевидно, что истинная причина – это сумасшедшая ключевая ставка финансового блока правительства, Центрального банка Эльвира Набиулина и в 21%, которая делает недоступным любое кредитование, в том числе автокредиты. Причем Набиулина не останавливается и говорит, возможно, эта ставка еще увеличена будет, что вообще создает очень серьезную проблему, и это классический кризис производства, когда товаров, в данном случае автомобилей, производится значительно больше, чем рынок может себе это позволить. И это, в свою очередь, приводит к временной остановке или, как в данном случае, постоянной остановке, полной остановке производства, не понимая, да, что эти работники по совместительству являются потребителями этой продукции, и эти автомобили просто некому будет приобретать. Конечно, с одной стороны, правительство могло бы помочь просто бюджетными деньгами решить эту проблему, но в бюджете, как когда сказал Дмитрий Анатольевич Медведев, денег нет, и держаться здесь будет очень сложно. Они за первые два месяца сработали в минус почти 3 триллиона рублей, а сейчас ситуация значительно хуже. Российская нефть торгуется по 50 долларов за баррель, при том, что в бюджете 70 долларов. То есть практически минус 30 процентов. А учитывая укрепившийся рубль, он в бюджете на 2025 год закладывался более 96 рублей, а сейчас стоит 84. Можно только представить, какой минус, какие выпадающие доходы в российском бюджете ожидает э, власть. И на тему, друзья, мы на все. А вы не забывайте под завершение нашего выпуска обовязково лишать свой лайк. Звісно, подписывайтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути, побачене и у Обов'язково задонайте на плати ініціації для FPV-дронів 3 третьому батальйону бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Посилання на наш збір в описі до цього випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.